Всем привет, Егор на связи. Сегодня у нас 10 августа, время час дня, 22 год. Ремень свистит, включаю реф на Исузу. Как его подтянуть? Вот этот, видите, это ослабляем вот это вот на 17 ключ, ослабим, и он двигается. Ослабим, тут неудобно. Тут можно натягивать ключом, на 17 вот за это натянуть, видите, на самом ролике. А так тут вот шестигранник, тут 22, по-моему, 19. Натягивается легко, в принципе, без проблем. Я сейчас ослабил это. Он уже болтается у меня. Не видно сейчас. А вот видите, двигается. Вот видите. Вот видите, сдвинулся. И натягивается наверх, поднимать его и все. В принципе, вот так натягивается. Просто свистит, включаю сейчас. Проблем особых нет, как видите. Ну ладно, если кому-то поможет, то поможет. Всем удачи, давайте пока. Исузи это легковой 1,5 тонн.